Это все? Я не вижу тебя, где ты? Это все? А где моя сумка? Сука! Где моя сумка? Сука! Ненавижу! Сука! Сумка моя где? Сука! Через поле я ею был болен. И это мелководье, и мы в любви не тонем. Как раньше, ты ненавидишь голос мой. Да, ну как же, аромат твоих духов по сердцу мне пахнет шипами. Я убит, мы разошлись, оставив раны на память. От этой любви, если хочешь, вернись наивный. Тяни, какую шляпу пишут страдальцы. Вот тут один. Я не могу, так больше не могу. Устал. Устал говорить болью, я начинаю говорить с ней в унисон, начинаю кричать с ней. Вернись, Матрёна! В унисон с болью, как тебе? Сегодня добиралась до тебя. Пока стояла на остановке, увидела, какой город грязный. Лужи подмёрзли, на них такая корочка белая. Противно. Как люди вообще тут живут, все грязно, все мерзко. Я когда маршрутку жду, замерзаю. Холодно для снег, все идет, только дождь. Доела осень. Там вот я подумала, ну у тебя же есть, наверное, какие-то подвязки наверху. Может, можно договориться насчет снега? Можно? Да, конечно, легко. Вообще, вот смотри, тут еще одна. Не просто. Познакомились в интернете, понравились, погуляли. А потом он мне сказал, что у него есть другая, добавил меня в черный список. Нет смысла больше жить. Клиентка? Да нет, малолетка, дурочка. Читаю, дорожу. А вот еще один. Слушай, ты каждую ночь сидишь до утра в сети и ищешь их. Тебе не надоело? Прости за слово, Амур, зачем тебе? Ты же можешь вернуться обратно. Зачем ты здесь? Что тебе нужно? Одно человеческое жертвоприношение. Что? Ну, стандартное человеческое жертвоприношение. Ты о чем вообще? Ну, смотри, если нужен снег, то можно замутить. Но вот лучше родственника, чтобы наверняка. Ты издеваешься опять так. Олеся, ты прекрасна. Дура я. Ты что пришла-то вообще? Ты же вроде уехала. Да, куда я уехала? В отпуск, Олеся. С дочерью. 2 недели еще не прошло. В отпуск у нас не получилось. Вот. Пришлось пока отложить, вот приехала. Понятно. Ты соскучилась или так? Кофе попить? Да я по привычке зашла. Я еще хотела что-то... Слушай, вот тут еще поэт у меня, клиент, ну, не знаю, стихи у него шляпа, конечно, но что-то у них есть такое. Амур был пьян, когда стрелял в наши сердца. Это была ошибка, но я не отрицаю, что это кайф через боль, и я ею был болен. Не знаю, слушай, вроде ничего, или я ничего в стихах не понимаю. Это не стихи, это шляпа. Ну, вот он есть, клиент мой новый. Амур, слушай, я тебя спросить хотела все. Тебе никогда вернуться не хотелось назад? Чё? Ну, по свои небеса вернуться не хотел. Там же наверняка не так грязно, там и снега не надо. Я знаю, тебя простили, пустили назад. Не хотел? Я-то в отпуск не уехала, Олеся. Я не понимаю, я каждую ночь до утра сижу, я так работаю. Ты может, чем-то ударилась, тебя куда несет-то? Значит, нет?
Езжай домой, отдыхай. Вспомнила я, зачем приехала. Слушай, у нас разве гарантия на 100 лет не действует? Это в смысле? Что же не действует? А вот, это в интернете последняя новость была. Что этот наш, как его, Кудряшов? Ну, певец, наверное. Ну, еще аллигатор. Ну, аллигатор, ага. Угу. Сергей Кудряшов. Ну, вот я не знаю, это пиар или еще что. Вот, смотри. Скажите, Сергей, ну как же вас так угораздило, так знатный холостяк? Как это случилось? Я просто люблю эту женщину. Я люблю ее счастье. Ну как вас угораздило, повторю свой вопрос. Да я хер его знает как. Я люблю и все. А если я люблю, то это все. Так значит это, что нам следует ждать, кроме свадьбы? Конечно, свадьба будет. Какая свадьба? Что? Леночка, я люблю тебя. Люблю. Камень белых рот. Что ты сказал? Что это? Это что такое? Я не знаю, я просто увидела. Светочка, откуда она вообще? Да, Светочка. Ну ладно, я пойду, Амур. Действительно, у меня же отпуск. Светочка. Хорошего дня, Амур. Ага, спасибо, дорогая. Ага, бля, Светочка. Шлепеточка, блин. Светочка, что за шлепа? Скажите, Сергей, ну как же вас так угораздило? Так знатный холостяк. Я просто люблю эту женщину. Я что? Люблю ее счастье. Ну как, что? Угораздило, повторю свой вопрос. Да я хер его знает как. Я люблю и все. А если я люблю, то это все. Так значит, это что нам следует знать, скоро свадьбы? Конечно, свадьба будет. Да, серьезно? Ну как, что? Леночка, я люблю тебя. Люблю. Светочка. Камень белых роз. Что там, парень? Светулечка. Подними глаза, рождественская глаза, загадай за то, о чем мечтаешь ты, в жизни для тебя. Я так счастлив не был для тебя одной, их так любишь ты, этих.